Послушай, будь просто честен перед собой и не играй на струнах других людей. Ведь однажды пошутят и над тобой и сделают это, поверь, гораздо больней. Будь эгоистом немножко, ну а пока изучай весь мир от морей до гор. И пусть, если дрогнет твоя рука, ты станешь сильнее с вот этих пор. В нашей жизни все идет чередом. Вслед за болью будет всегда рассвет. Будь счастлив сейчас, а не когда-то потом. Ведь ничего важнее в этом мире нет.